Всем привет! Вы на канале Мимила, и сегодня мы будем открывать Lost Kitties. Котят-потерят в сосках, маленьких бутылочках. Другие вы можете посмотреть в нашей предыдущей распаковке. А сейчас, Милослав, давай открывай. Интересно, какие котята нам в этот раз попадутся. А тут прилипло. Ну, тут бумажка. Так, какой же пластилин нам попадется в этот раз? Давай, Милослав, кто же нам попадется? Так, повторочка нам попалась. Котик с тестом или с лизуном зеленым. В розовом пластилине, да? Ты котика-то нашла самого? Нет. Что ты отскальзываешь пакетик? Вот, ну все, пакетик достался. Аксессуары. А здесь нет аксессуаров, забыл что? Бери пакетик, давай посмотрим. Это вот такого спина. Я решила, что это его маленький. Вот поближе, какой котенок у нас. Там на бумажке, на наклеечке. Ну что, Милослав, не будем расстраиваться, будем надеяться, что остальные у нас не повторки. Давай. Ух ты. Вкладыш вывалился. Какой же там, интересно, будет пластилин. Опа. Опять розовый. Он как легко вывалился. Ну-ка, кто там нам попадется? Не повторка. Ура! Ну-ка, показывай. Вот, смотрите, кто нам попадется. Угу. Ну, давай показывай наклейку. Ручки убирай. Ну, какой котик весь. Перемазанный, что ли, да, в чем-то? Нет. Нет? Ну, давай, доставай. Оп. Ой, смотрите, что получилось. Итак, высыпаем. Вот котик вывалился маленький. Какой лапочка, да? Лапки поджал. Мими. Миленький, да? Давай его ставь к другу. Интересно, опять розовый пластилин? Белый. Белый пластилин. А в прошлый раз у нас был белый? А то я уже запуталась. Нет. Мне кажется, был один. Нет. Только в коробочках был. А там был шоколадный, что ли? Да. Еще в коробочках. Ну, тогда это не повторка будет. Давай, Да. доставай. Не повторка. Так, ну-ка показывай. Так, какой-то летающий котик, да, у нас? Розовый, наверное, тоже. Летит. Давай, доставай. Он красный. Это красный котик. Ну-ка. Ну-ка. Не вываливается. А ну-ка. Нашла. О, как запрятан был глубоко. Вот какой котик. А как же он летит у нас?
Стоять-то умеет? Умеет. Умеет. Вот так только. Он стоять умеет только вот так. Вот летающий котик как умеет стоять, да? Поверни нам его боком. Вот у него хвост как сосиска. Вот такие классные котята. Жалко, что один повторный нам все-таки попался. Ну ничего, будем дальше собирать коллекцию. Да, Мирослав? У меня вот этот упал куда-то, не знаю, потерялся. Коллекцию будем дальше собирать? Да. Всем пока-пока. Подписывайся на мой канал Мимила. Ставь лайк.